Ном, Аляска. Последний день зимнего сезона золотодобычи. Внимание, внимание! Сегодня 15 апреля. Все работы должны быть завершены сегодня. К закату все бригады должны свернуть работы. Нас вышвыривают отсюда. Мы выбрали эту работу, потому что любим свободу. И тот факт, что правительство указывает нам, когда работать, а когда не работать, всех бесит. Бригады, не свернувшие работы, будут оштрафованы. Все как с ума посходили. У Вернона Аткисона. Наш последний шанс. Я хочу собрать все золото до последней крошки. Остается несколько часов для того, чтобы окупить 100-тысячные инвестиции. Я возлагаю на технику большие ожидания. Если я прав, мы разбогатеем. На Пэдди Вегане Для меня этот срок настоящий стресс. Если я не покрою расходы, летом мне работать будет не на что. весь сезон новому владельцу Драги Крису Келли не везло. Некоторые просто отказываются признавать поражение. В это время на Кларке Я быстрее могу, я профи. для Эмили Райдел и Зика Тенхофа это последняя возможность извлечь прибыль из несложившегося партнерства. Дело в доверии. Я не настолько тебе доверяю. Вдали от берега Океан такой огромный. Золото может быть где угодно. у Шона Помренки есть еще один шанс доказать отцу, что за этим участком будущее. Не справляешься — убирайся. Золотая лихорадка, Берингово море.